Мама показывала пример деткам, Спасибо. и тоже соблюдала всегда правила дорожного движения. Мы всегда и ходим. Ребята. А что вы посоветуете другим родителям? Нарушали правила дорожного движения, переходили все время по земле, пешеходные переходы и на зеленый сигнал светофора. Будем молодцы. Что вы показывали все время своим примером для детей, чтобы вы не начали когда то надо было переходите в дорогу к Вы переходили дорогу к Здесь это где? Молодцы. Это вы всегда так переходите? Да. Держите за головой в заднем Чтобы вы все время переходили по пешеходным переходам дорог. Чтобы на зеленый сигнал светофора переходили и не нарушали право дорог. Не переключайте дорогу если вы на в местах, обязательно. Хорошо? И Будьте внимательны. Как надо переходить дорогу? Надо переходить дорогу по зебре аккуратно, смотреть вправо, влево, mm -hmm. чтобы не было машин. Mm -hmm. Все правила должны были уже знать. Да. Как правильно переходить дорогу? Ну, на пешеходный переход, либо по форуму на зеленый свет. Правильно. А что ты посоветуешь своим товарищам? Ну, чтобы аккуратно переходили дорогу, не спешили, смотрели на дорогу, чтобы машин не было,